Июль отзвенел сенокосом, собрал ароматы в стога. И ветер, мой друг безголосый, гуляет по лысым лугам. То вдруг возвратится к усадьбе, к развалинам старым дворца и к храму, забывшему свадьбы под благословением Творца. Там, выветрив запахи воска, взлелеянным запахом лип, мой друг пролетел отголоском когда-то звучащих молитв. Теперь же по сводами храма иная духовность и жизнь. Пространство заполнили гамом беспечные птицы, стрижи. Взмывают у символа веры, в полете их формы просты. Над храмовою полусферой мне напоминают кресты. А может быть, это знамение, стрижи и небесная синь всех нас побуждают к прозрению и возрождению Руси.